мы отопительный сезон прошли без э, аварийно. Вот. Есть вопрос тарифов, но ну, вы знаете, что мы, у нас немножко другая ситуация, но в этом году больше всего, что у нас будут, сразу вам говорю, это примерно одинаковые тарифы Черневской ТЭС, чтобы можно даже задавать вопрос, можно не задавать вопрос. Знаете, что э, э, цена газа выросла практически в три раза. То есть, если за одну тысячу кубов для населения было 1309, то на сегодняшний день там 2934. Понятно, что если брать, допустим, старых, значит, оно, соответственно, потянет и повышение. Значит э, мы эксплуатируем 103 котельные, около 1025 жилых домов, 755 объектов бюджета и 671 объект прочее, то есть коммерческие структуры. Мы даем... Ну, я вам должен сказать, что в этом году особых проблем не было по теплоснабжению и горячему водоснабжению. Вот сейчас мы рассматриваем вопрос горячего водоснабжения в летний период. Вот, вчера было совещание в Нафтогазе, но пока Нафтогаз, знаете, ситуацию, которая с природным газом, значит, там только предоплата. Вот, и посмотрим, как с первого числа, значит, посмотрим, как оно будет. Как, вы, как мы выстроим работу в летнем периоде. Значит, технически я вам должен сказать, понятно, что сейчас финансовая ситуация на предприятии сложная, поэтому технически мы обеспечим, я думаю, еще и следующий отопительный сезон, потому что если брать, допустим, котельный теплокоммунэнерго, то практически 50 за года, которые начиная там с 2006-2007 года вот, практически 50 мы сделали реконструкции поэтому ну, будет понятно проведен э, мы проверим теплотрассы проведем ремонт вот говорить о больших реконструкциях в этом году ну я я бы скажем там котелен я бы так э, Уверен он и сказал, ну а так технически мы будем готовы. Вот. Почему? Потому что знаете, что в прошлом году мы сделали 4 объекта по городу Чернигов. Вот. Заложили еще реконструкцию в Коропе. Это современные котельные с иностранным оборудованием, которые работают в нормальном режиме. Ну посмотрим, как будет в этом году. В летний период, мы находимся немножко в другой ситуации. Есть постановление кабинета министров 217, то есть мы работаем через распредсчета, нам ежемесячно доводится коэффициент уплаты на, ну, скажем, за, за потребленный природный газ. Вот. Но ну, если взять март месяц, он практически составлял там, 90% всех средств ушло на на покрытие по потребленному природному газу. Поэтому есть проблемы, возникают проблемы по уплате за электроэнергию, есть вопросы по, уже по, и по заработной плате. Но вы знаете, что есть регулятор, национальная комиссия, она регулирует процессы, поэтому мы только исполняем. Еще раз хочу поблагодарить население. Да, у нас тоже 90% оплаты. Вот. Но есть долги 42 миллиона. Ну и есть долги бюджетных учреждений на сегодня там более 30 миллионов. Ну и если мы выставим еще счета за март, выйдем где-то ориентировочно на 52 миллиона гривен. Если эти долги уплатятся, я думаю, что проблем особых в летний период не будет.